Доброе утро, уважаемые жители Гагаузии, уважаемые наши соотечественники, пресса гагаузская. Я сегодня всех рада вас поприветствовать и заявить о том, что впервые за 20 лет граждане нашей страны могут проявить свое волеизъявление, прийти на выборы и напрямую выбрать своего президента Республики Молдова. На самом деле жители автономии всегда хотели напрямую избирать и руководителя региона, и всегда хотели напрямую избирать и президента страны. И вот впервые этот шанс дан жителям нашей страны. И я думаю, что это будет правильно, если жители региона обязательно этим правом воспользуются. 2 февраля 2014 года народ Гагаузии показал всему миру свою сплоченность, показал беспрецедентный пример готовности в любой момент защитить интересы как гагаузской автономии, так и Республики Молдова, именно национальные интересы. Хочу отметить, что дата 30 октября не менее судьбоносна и для народа Гагаузии, не менее судьбоносна и для Республики Молдова, потому что от фигуры будущего президента нашей страны будет зависеть, по какой дороге последует наша страна, каким путем пойдет наш народ. И мы сегодня с вами становимся перед выбором, будет ли это укрепление нашей страны, будет ли это укрепление статуса независимости, нейтралитета, суверенитета нашей страны, социально-экономического развития, или наоборот, мы войдем в очень серьезный кризис, и в дальнейшем последует разрушение основ молдавского государства. И этот выбор, и это решение на самом деле могут принять только жители нашего региона, жители нашей страны. Решение никто навязывать не будет и не должен. Наш избиратель всегда был очень мудрым, всегда очень внимательно относился ко всем месседжам, ко всем посылам, которые отправлялись всеми кандидатами на различных избирательных кампаниях. И я доверяю жителям нашей автономии, но в то же время считаю правильным и нужным сегодня обратиться ко всем жителям автономии, чтобы в это воскресенье все мы с вами вместе проявили активную позицию. Нам обязательно надо принять участие в этой избирательной кампании. Нам обязательно всем вместе надо выйти 30 октября и проголосовать. Отказаться от всех идей бойкота. Почему? Потому что наши голоса могут использовать. И может так случиться, что мы проснемся с вами на следующий день и будем разочарованы тем решением, тем выводом, который получим в результате. Активность жителей Гагаузии наблюдалась на протяжении десятка лет, и тогда, когда были очень сложные моменты в жизни молдавского народа, гагаузский народ становился рядом, потому что мы всегда считали и видим себя только лишь как жители Республики Молдова, видим себя как государственников Республики Молдова. И поэтому за кого голосовать нам всем, конечно же, будем мы решать самостоятельно. Конечно же, нам никто не должен навязывать свое мнение, не должен навязывать нам свои политические взгляды. Но если быть откровенными, а я всегда была откровенна с нашим народом, у Гагаузии сегодня выбор маленький. Сегодня есть две политические фигуры, которые активно лидируют в этой избирательной кампании. И эти две политические фигуры сегодня представляют оппозиционные партии. Кого выберем мы? Кого из них? Будет это Майя Санду, либо это будет Игорь Додон. Я знаю, что мы с вами все, жители автономии, решение, конечно же, приняли. У нас остался всего лишь один день. Но как политик хочу сказать, как делаю вывод я, как я определяю, за кого надо голосовать. Я, конечно же, в первую очередь интересуюсь теми делами, теми поступками, которые делал кандидат на протяжении своей политической карьеры, на протяжении своего жизненного пути. А как руководитель региона меня в первую очередь интересует, кто из кандидатов ближе
к нашему народу, кто из кандидатов ближе к нашей гагаузской автономии, кому в первую очередь важны интересы нашей автономии, интересы нашего гагаузского народа, и констатирую некоторые выводы, и делаю некоторые выводы. И хочу заметить, что в тот период, когда госпожа Санду начинала свой политический путь, он был определен рядом моментов. Мы помним, как закрывались лицейские классы, а мы помним, как массово наши дети убегали в Приднестровье, и сегодня мы имеем проблемы с тем, чтобы по завершению высших учебных заведений, среднеспециальных заведений устроить их с их дипломами здесь, на территории автономии. Мы помним, как она выступала против повышения заработной платы для наших педагогов. Мы помним, что именно она запретила изучение русского языка в молдавских школах. Знаем ее заявление об объединении с Румынией, знаем о ее намерениях вступления в военные блоки, сотрудничества с военными блоками. Одновременно знаем, что ни разу за весь период ее деятельности она никогда не высказывалась о проблемах гагаузской автономии, никогда ее не интересовало, чем живет наш народ, какие есть задачи у нашего народа, как поддержать и как в конце концов сотрудничать с нашим регионом. Делая все эти выводы, хочу отметить, что эта избирательная кампания в Гагаузии проходила достаточно спокойно. Вы все видели, уважаемые жители нашей автономии, пресса наша, вы видели, что в Гагаузии были созданы равные условия для всех кандидатов. Не воспрещалось никому приходить встречаться с нашими избирателями, не воспрещалось никому участвовать в митингах, общих собраниях, в собраниях трудовых коллективов. То есть для каждого из кандидатов в президенты была представлена равнозначная площадка, и мне очень хотелось, чтобы жители нашей автономии услышали всех, для того, чтобы мы смогли сделать правильный и необходимый выбор. Хочу отметить, что госпожа Санду к нам в Гагаузию за этот период времени не приезжала, и я вообще не помню, когда она была в нашем регионе, когда она появлялась здесь и общалась с нашим народом, да и хотя бы общалась бы с руководством нашего региона. А для нас это очень важно, потому что чем ближе наши политики к народу, чем открытие они, чем лучше они интересуются народами, проживающими на территории нашей страны, тем больше в будущей своей должности они будут акцентировать свое внимание в первую очередь на народ. Для нас это очень важно. К сожалению, мы не видели ее здесь, мы не слышали ее месседжей и не слышали ее посылов. В то же время, уважаемые коллеги, мы, друзья наши, жители нашей автономии, мы очень хорошо знаем Игоря Додона. Этот человек достаточно давно и активно работает на территории нашей автономии, достаточно давно и активно заявил о себе как о политике республиканского уровня. И мы знаем все те месседжи, с которыми он идет, и мы знаем все те посылы, и мы знаем программу его, во главе угла которой ставится в первую очередь защита государственности Республики Молдова, защита суверенитета Республики Молдова, единства Республики Молдова. Мы знаем, что одним из его приоритетов является стратегическое развитие, социально-экономическое развитие Республики Молдова и нашего региона. Игорь Додон один из немногих политиков, который открыто приехал и 2 февраля 2014 года поддержал нас и был вместе с нами на референдуме, выступал на митингах, принимал участие буквально во всех встречах. И наблюдая за его деятельностью в парламенте Республики Молдова, я знаю, что одним из вопросов на повестке дня фракции социалистов всегда есть вопрос об укреплении статуса гагаузской автономии, всегда поднимается в парламенте вопрос о разграничении полномочий, то есть в этих вопросах, сохранения статуса гагаузской автономии, укрепления статуса гагаузской автономии, разграничения полномочий между Камратом и Кишиневым, мы видим Игоря Додона как нашего соратника, как человека, который заинтересован в том, чтобы наш регион развивался. Он знает наши проблемы. Он посещал все наши населенные пункты, эту избирательную кампанию. Он один из немногих, кто встречался с жителями нашей автономии. И, конечно же,
очень серьезную поддержку оказывал многим населенным пунктам нашего региона. Самое главное, о чем я хочу сегодня сказать, что я общалась с многими нашими жителями, я очень часто выезжаю во все населенные пункты, и я знаю просьбы, я знаю чаяния, я знаю проблемы нашего народа, и я знаю помыслы. И очень часто вы, уважаемые жители нашей автономии, говорите мне, что мы очень хотим, чтобы в Республике Молдова был мир, была стабильность, было экономическое развитие, то, что сегодня происходит в гагаузской автономии, то, что сделали мы, то, что сохранили мы. И это все произошло благодаря тому, что во главе угла у нас были в первую очередь экономическое развитие региона, во вторую очередь это сотрудничество и сближение с Российской Федерацией. И Игорь Додон тоже за то, чтобы Республика Молдова не входила в конфронтацию, а была близка с Россией, потому что это один из важных стратегических партнеров. И подводя итоги, считаю правильным обратиться сегодня к вам, ко всем, попросить вас всех, уважаемые жители нашей автономии, обязательно выйти 30 октября на выборы, обязательно принять участие в этой избирательной кампании, не бойкотировать. От голоса каждого будет зависеть, что завтра будет с Республикой Молдова. И призываю вас сделать правильный выбор, призываю вас сделать мудрый выбор. Призываю вас проголосовать за человека, который ратует за государственность Республики Молдова, ратует за сближение с Российской Федерацией, ратует за нейтралитет, суверенитет, за экономическое развитие всей Республики Молдова, но и в частности наших регионов. Призываю выйти и проголосовать за Игоря Додона.